Пусть Господь нас всех сейчас благословит словом, которое Он дал на сегодняшний день. Мы сегодня с вами будем, дорогие братья и сестры, в 15 главе Евангелия Иоанна. Откройте, пожалуйста, все. У всех Библии есть, правда? Есть. Аллилуйя. Я вообще не ретроград и не сторонник, не тормоз технического прогресса, но как-то я предпочитаю такой печатный вариант. Вот, печатный вариант, тетрадки. Тут же все ученики Иисуса, я надеюсь. Нет случайных людей. Сознательно сюда пришли. Знали, куда шли? Точно? Ну, слава Господу тогда. Если знали, куда шли. Аллилуйя. В воскресенье мы приходим в Дом Божий. Я сегодня приехал к своим родственникам. Это мои сестры и это мои братья. Прошу меня любить. Вывод отсюда. Шучу я немножко. Вот. Но сегодня, говорю, хочу говорить с вами на очень важную тему в этой 15 главе. Читали ее, дорогие братья и сестры? О чем глава? Кто мне скажет? Ну, это хитрый ответ, как бы. О чем будем сегодня? О Боге. О чем глава? Об Иисусе. А поточнее? О том, что Господь лоза мы ветви. И? Точно о плоде? Все уверены в этом? Так о лозе или о плоде? И о том, и о том. Вот христиане, они этим отличаются от остального мира. Они всегда и о том, и о том. Мы знаем о чем. Как сегодня брат Захар нам тут говорил, вот, про евангелизацию, как проводить, я бы добавил только один пункт. Надо увидеть потребность человека. В чем он нуждается? И когда вы начинаете говорить с ним, вы понимаете, что успех тогда будет 100%. Отойду маленько, то звенит. Последний раз, когда я евангелизировал, это был оператор в банке ВТБ. Вот на Кольском, там знаете банк? Вот, я зашел, по своим делам денежным, и в результате Бог помиловал оператора, девушку, и она покаялась, все призвала Христа, мы вместе с ней помолились. Вот, какая разница, где благовествовать? Нет никакой разницы. Итак, 15 глава Евангелия от Иоанна – это глава о взаимоотношениях, наших взаимоотношениях с Иисусом Христом. Ни больше, ни меньше. Почему? Потому что все, что я читал и слышал, в основном говорят о плоде. Но вообще там плод употребляется, и есть-то там такая тема, и все. Но если мы с вами почитаем, вот так, кого бы мне в помощники, кто будет читать громко, с выражением, ну иди, брат, ты красивый самый, поэтому давай иди сюда. Аллилуйя. Смотрите, брат красивый. А при чем тут женатый? Я про Иисуса говорю, Иисуса видите? Вот она красота. Читаем с 1 по 7 стих включительно, потом читаем 16 стих, можно еще 11. А? Ну, пожалуйста, пусть синоидальный нам... Сильнодальный. Я есть истинная виноградная лоза, отец мой винограда. Всякую у меня ветвь, не приносящую плода, он отсекает, и всякую приносящую плод очищает, чтобы более принесла плода. Вы уже очищены через слово, которое я проповедовал вам. Прибудьте во мне, и я в вас. Как ветвь не может приносить плода сама собою, если не будет на лозе, так и вы, если не прибудете во мне. Я есть лоза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, и тот приносит много плода. Ибо без меня не можете делать ничего. Кто прибудет, кто не прибудет во мне, извергнется вон, как ветвь, и засохнет. А такие ветви собирают и бросают в огонь, и они сгорают. Если прибудете во мне, и слова мои в вас прибудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. Аминь. Аминь. А 16 прочитали? 16 еще. Да, конечно. Не вы меня избрали,
А я вас избрал и поставил вас, чтобы вы шли и приносили плод, и чтобы плод ваш пребывал, дабы чего не попросите от Отца во имя Мое, Он дал вам. Аминь. Все Иисуса услышали? Дорогие братья и сестры. Спасибо, брат. Аллилуйя. Придем на небеса, тебе тоже будет орден за служение. Аллилуйя. Аллилуйя. Я предлагал всем. Ну, кто успел, тот с орденом. Итак, дорогие братья и сестры, с чего начнем? Во-первых, мы должны с вами понимать, о чем говорит нам это место вообще. Что вообще Иисус хотел сказать? Он хотел сказать одну вещь. Первый стих возьмем, да? «Я лоза, Отец мой виноградарь». С чего все начинается? Все начинается от нашего Бога Отца, дорогие братья и сестры. Иисус не сам пришел в этот мир. У вас началась, скажем так, подготовка к Рождеству. Он не сам по себе родился, Дух Святой не сам по себе по земле тут шастал, нашел Деву Марию, и все случилось совершенно случайно. Ничего подобного, да? То есть основной источник всех взаимоотношений, всей истории человечества – это наш Бог Отец. Он, написано, виноградарь. Почему о винограде мы с вами знаем, да? О том, что виноград всегда ассоциировался с израильским народом. И в храме даже была золотая ветвь виноградная, и народу Израиля, семействам было почетно сдать золото, чтобы там виноградинку, там веточку, листик, чтобы на этой виноградной лозе это висело. Это символ. Вот. И для евреев это было понятно. Но когда мы с вами читаем сейчас, кто-нибудь имеет виноградник в собственности? Тетя Даша! А я и не знал, что у вас тут... Вот. Ну, да, к чему говорю? Вот. Я когда приезжаю к брату в Севастополь, у меня брат живет в Севастополе. Там сейчас едешь, после горбачевских здоровых там начинаний, сейчас там везде виноградники. Ну, прямо это бросается в глаза, это очень сильно, это очень здорово. Вот. И это вообще замечательно, что вот то, что погубили в свое время, теперь восстанавливается. Вот. И я тоже с виноградом особенного дела не имел, но для этого народа было понятно, о чем идет речь. Источник всего Бог. Лоза насаживается, и мы с вами понимаем, что Бог Отец послал Иисуса в этот мир. Вот. И для того, чтобы евреи могли что-то уразуметь, пример с виноградной лозой. Кому говорилось? Его ученикам, тем людям, которые ходили с ним, которые слушали, дорогие. Что же это для нас, когда мы живем с вами в 21 веке, дорогие братья и сестры? Для нас вообще все просто. Отец – источник того, что вы находитесь сейчас здесь. И мы не можем это отрицать. Писание говорит нам однозначно. Никто не может прийти к Иисусу Христу, если не призовет его, кто? Отец Небесный. Когда-то был призыв, и вы пришли. Вот. И чем дело закончилось? А далее написано, и мы с вами понимаем, в первом стихе скажите, какое главное слово? Посмотрите внимательно. Вот ваше мнение, дорогие братья и сестры. Правильно. Слово истинное. Истинное, правдивое. Другой такой нет лозы. Братья и сестры, нет другой такой лозы. Ну, в том понимании. Или хотите, скажи по-другому. Как брат Захар сказал, неумно так, по-простому. Иисус, Он один. Нет другого Иисуса. Когда я общаюсь с людьми, с христианами, они говорят, у меня свои взаимоотношения с Богом. Мне не надо ходить ни в церковь, не иметь общения ни с братьями и сестрами. Злые они, что с ними общаться? Я вот с Богом один на один, и прямо и все. Можно сказать, уже на небесах. Но Слово нам говорит, мы читаем первый стих, мы понимаем, все начинается с Бога Отца. Далее у нас есть истинный источник всего. Это лоза, пусть называется так, как здесь написано, Иисус, дорогие братья и сестры. Ни больше, ни меньше.
Что потом нам брат здесь читал? А он читал о том, что мы с вами ничего не можем делать без Иисуса Христа. И далее, самое важное слово, которое там в этих стихах, там 3, 4, 5, в 3 нет, но 4, 5, 6, 7 стих, там есть одно важное очень слово. Какое? Прибудьте. Прибудьте. Это слово о чем нам говорит? Что мы там, где находимся, мы должны пребывать. Это не слово прибавления, а это слово нахождения. Мы должны находиться там, где мы находимся. В 3 стихе написано, что вы уже очищены словом. Кто очищен словом, помашите мне рукой. А кто не считает себя очищенным словом? Я вам объясню, все очень просто. Вы когда-то пришли и, скажем так, публично сказали: Иисус, я признаю себя грешником. Я верю, что Ты умер за мои грехи, воскрес ради моего оправдания, стань моим Господом и стань моим Спасителем. С этого дня и до конца моих дней, моей жизни. Говорили это? На каком основании говорили? Вы получили определенную информацию. Слово истины, которое говорит, что Иисус за ваши грехи пострадал, что Он своей кровью заплатил за все ваши грехи, дорогие братья и сестры. Аллилуйя! И с этого момента, когда вы признали Христа Господом и Спасителем, что произошло? Произошло ваше определенное очищение. Вы изменили свой образ мышления. Другими словами говоря, вы покаялись. Вот, потому что это очень важно понимать, что вы приняли определенное решение. Изменить свои мысли. Если раньше для вас это была норма, ну, любой пример, да, пятница, шоферский день. Кто знал? Ну, вот водители сразу знают. Сестры, никто машины не водит? Водите? И что, в пятницу не употребляли? Мне за вас обидно. Аллилуйя. Значит, не шоферы. Шучу, сестры, шучу. Аллилуйя. Но мы так мыслили, чтобы вы понимали, когда мы пришли ко Христу, говорят, нужно покаяться. Покаяние, нас всегда учили, это развернуться на 180 градусов, это попасть в цель, это прочие вещи. Но на самом деле для нашей жизни все просто. Мы изменили образ мышления. Мы стали по-другому думать. У нас Писание говорит, ум Христов. Вам дан ум Христов или не дан? Вам дан? Он у вас есть? Для чего? Я думал, вы будете говорить, смотрите, какой я умный. Смотрите, сколько ума Христового. У вас столько же, я надеюсь. Аллилуйя. И эти вещи, да, действительно, для чего? Если ум Христов, мы можем мыслить и понимать, о чем Бог нам говорит. А Он нам говорит, прибудьте во мне, а я прибуду в вас. О чем речь идет? О взаимоотношениях. Аллилуйя. Для евреев, понятно, была виноградная лоза. Ну, сосны-то все видели. Были в лесу, по крайней мере, да? Когда можно на сосну залезть? Когда много сучков, правда? И сучки не такие тоненькие, а сучки толстые. Чем больше, скажем так, пятно контакта ветки со стволом, тем ветка прочнее. Правильно или нет? Есть какие-нибудь вопросы по этому поводу? Чем больше пятно контакта, тем больше что? В эту ветку больше поступает сока, питательных веществ и всего остального прочего. И на ней больше шишек. Как хотите, дорогие братья и сестры. Спрошу всех, предназначение ветки какое? Говорим про сосну.
Два момента, да? Чего хочет Бог? Он хочет, чтобы ветка держалась на лозе, ну, как написано, будем говорить, чтобы вы понимали. Но про сосну-то лучше, правда? Там ветки-то толще, и сосна толще, чем лоза. Вот. И чем больше вот это пятно контакта, чем больше проникновения, скажем так, этой ветки, примыкания к стволу, тем больше питания получается, и тем больше плод. И ветка может держать плод. Согласитесь, что на тоненькой веточке, большой плод просто не удержится. Почему? Во-первых, мало питания, а во-вторых, она просто физически не может это нести. Аллилуйя! Что вы хотите в своей жизни? Хотите чудеса и знамения, явления Духа и силы? Ваш контакт с Иисусом Христом, Он вообще говорит, прибудьте во мне. Находитесь, вы пришли, вы очистились Словом. У вас начался процесс очищения. Другими словами говоря, мы с вами покаялись, призвали Христа. Все, процесс пошел. Многие вещи для нас вначале кажутся странными и так далее и тому подобное. Там братья нам не нравятся или сестры нам не нравятся. Не так одеваются, волосы не такие. В 90-е годы, помню, молодежь гоняли за длинные волосы. У кого длинные волосы, тот не может ходить в церковь. Вот. Сестры, если красятся, тоже не могут ходить в церковь. Это вообще грех страшный. Аллилуйя. Про юбки уже ничего не скажу. Это все, пиши, дело пропало. Аллилуйя. Так было. Вот. Но чем дольше мы находимся в контакте с Иисусом и пребываем в том, туда, куда мы с вами пришли в свое время. Когда очищение началось? В тот момент, когда вы сказали, стань моим Господом и стань моим Спасителем. Господство Христа, оно подразумевает, дорогие братья и сестры, что Он Господь. Это послушание. Это просто послушание. Это ничего такого странного, ничего такого необычного. Это просто послушание. Вот. Я тут стою перед вами, да. Понятно, что я самый послушный христианин. Вот. Что еще могу сказать? Конечно, я такой же человек, как и вы. Послушайте. Мы все проходим через определенные вещи. У нас есть глаза. У нас есть уши, Господь, братья и сестры, прошу прощения, и у нас есть мозг, наш ум, скажем так. А еще у нас, знаете, что есть, что нам так, особенно когда в возрасте. Мне в следующую среду 66 будет. Вот. И жизненный опыт, понимаете? А это, я считаю, один из сильнейших врагов христиан. Аллилуйя, потому что мы примеряем все жизненные ситуации не на ум Христов, который у нас есть, а на свой жизненный опыт. Как поступить? Аллилуйя. Что сделать? Аллилуйя. Мы вчера, когда у нас было пасторское общение, немножко рассуждали, и я был, так скажем, слово подобрать, что удивлен не скажу, но такое у меня было изумление. Я как-то так не думал о том, что надо готовиться к худшим временам. В материальном плане я имею в виду. Но, тем не менее, вот я это услышал, думаю, да, есть определенная в этом мудрость. Вот, собирать, как муравьям, пропитание себе на зиму и складывать. Вот. С другой стороны, я прекрасно понимаю, что все в Божьих руках. Стих 1, помните? Отец мой виноградарь. Он насаживает лозу, он ухаживает за лозой, он, написано, ветки поднимает. Слово там у нас какое, брат, любезный, во 2 стихе? Что с ветками делается в начале? Очищает, а еще что? Отсекает. Слово «отсекает» – это вообще слово «айра». Его употребляют в 2 понятиях. С одной стороны, это так, как в Матвее, допустим, написано, что у корней там лежит секира и отсекается дерево. С другой стороны, это слово значит «поднимать». Вот.
И виноградные ветви вообще поднимают. Молодые ветви, которые лежат на земле и которые в грязи. Ну, как мы с вами были в грязи. Бог берет, Он поднимает, Он эти ветви моет, и их подвязывают, чтобы они получили доступ к солнцу, чтобы кроме питательных веществ еще и солнце, тепло было, чтобы они могли развиваться и расти. Вот это мы с вами. Нас Иисус, Бог позвал, мы пришли к Иисусу, Он нас взял, поднял и почистил нас. Аллилуйя. В этом смысле употребляется слово. Но Иисус нам говорит, меня насадил Отец, я не сам пришел, Он вас называет ветвями, Он вас прикрепил ко мне. Для чего? Для того, чтобы вы крепко держались, получали сок и могли плодоносить, принести плод и удерживать этот плод. Какая наша с вами ответственность, дорогие братья и сестры, как ветвей? Пребывать в нем, чтобы он пребывал в нас. У нас взаимоотношения. И это главное. Бога интересует взаимоотношения. Если у вас взаимоотношения с Ним, знаете ли вы Его голос? Иисус что сказал? «Мои овцы». Здесь овцы или не овцы? Мужчины тоже овцы. Ну ладно, если брату нравится, пусть будет овцом. Аллилуйя. Овцы. Аллилуйя. Знают мой голос. И что делают? И следуют за ним. Да, сейчас очень много различных голосов. Интернет есть, враг человечества и враг христианства, убийца времени. Аллилуйя. Ну, что я хочу сказать? Есть полезные вещи, но, как правильно, дело залипательное, вы же знаете. Стоит только... Да. Все и то интересно, и это интересно, и пятое, и десятое. Но это нас не назидает. Есть определенная Божья воля. Во что я верю? Написано, что Божья воля благая, угодная и совершенная. Лучше этого ничего для нас нет. Ничего. Вот что бы вы мне ни говорили, ничего. И когда мы приходим, когда происходит очищение через Слово, все начинается, если вы поняли, с покаяния. Ваши мысли изменились. Теперь вы не можете так, как жили до этого. Захар говорил, до, середина и после, да? Если вы раньше бухали и блудили, или прелюбодействовали, то после, когда вы пришли ко Христу, вы же знаете, что вы не можете заниматься этими вещами, братья и сестры. Нет никакого оправдания этому. Не, ну я понимаю, можно сказать, но я последний раз. Из понедельника все. Можно так сказать, но это не решает вопроса. Вы решили, что Иисус ваш Господь. Он говорит, женатые мужики не могут прелюбодействовать, а неженатые мужики не могут блудить. Сестры, а что аминь-то? А вам тоже это относится? Что аминь-то? Да, аминь. Мужикам аминь, а сестрам 2 аминь. Не положено этого. И все. Мы хотим, чтобы Бог был в нашем сердце. Почему говорю вот на эти вещи? Потому что это обыкновенная жизнь. Мы ходим вокруг, нас все это происходит. Мы видим то, что происходит по телевидению. Мы красное и белое в каждом доме. Бристоль там через дом находится и все остальное прочее. И я понимаю, что да, последние времена, ну, может, не при моей жизни. Я тут все полжизни-то прожил, еще до 150 жить и жить. Вот. Вот. Так что всех призываю, не откладывайте в долгий ящик, наметьте цель и начинайте двигаться к ней. Аллилуйя. И Бог вам в помощь в этом вопросе. Он укрепляет вас. Он исцеляет вас. Вчера мы молились, когда с пастырями. У нас есть одна сестра, пастор, Люба. Бог такие чудеса через нее делает, разные.
Она вчера сказала, кого-то Бог исцелил. К 11 вечера я понял, что это был я. Вот. Почему? Потому что у меня вот этот сустав, он в свое время был разбит, и всегда как бы, болит, не могу там брать и все остальное прочее. Поднимать им сильно не могу. Но не суть важна. Вот. В 11 часов вечера я понял, что он у меня не болит. Аллилуйя! Вот. И я говорю, Господь, спасибо, ты меня исцелил. Я знаю, что будет проверка. Но Писание нам говорит, мы с вами читаем, уверовавших будут сопровождать чудеса и знамения. Что сделают? Аллилуйя. Прошу прощения, я забыл. Валера, отключи звук или унеси туда, да. Аллилуйя. Вот. Будут сопровождать чудеса и знамения. Братья и сестры, вы уверовавшие? Руки на больных когда последний раз возлагали? Сегодня? Замечательно. Но написано, будут сопровождать чудеса. Возложат руки и будут здоровы. Аллилуйя. Если вы спросите меня, в первую очередь я возлагаю руки на себя. Я честно вам сознаюсь. Может, это как, корыстно немножко выглядит. Но, тем не менее, я утром просыпаюсь и говорю, Господь, спасибо. Я открыл глаза, Ты исцелил меня от того, дал новое то и сё, и ранами Твоими я исцелен. Аллилуйя, слава Господу. Ведь там не написано, на кого возлагать руки и кто возлагает. Там написано, что возлагают уверовавшие. Вы уверовали? Возлагайте на себя руки. И будете здоровы. Аллилуйя. Слава Господу. Итак, возвращаемся к лозе. Пятно контакта. Чем более пятно, больше сока, толще ветка и больше плод. И больше способность ветки нести этот плод, держать его. Почему виноградные ветви подвязываются? Вы все равно видели, что все-таки бывают такие кисти здорового винограда, а ветки тоненькие. И их надо подвязывать, чтобы они держались. Иначе они обломят, плод обломит эту ветвь. И написана еще одна замечательная такая штука, что вот в 16 стихе написано, что не вы меня избрали, а я вас избрал. Что это для нас значит? Для нас, значит, это очень большую вещь, братья и сестры. Это говорится о том, что Бог никогда не планировал, что мы с вами будем в поражении. Зачем? Какой смысл вас выбирать, если вы заведомо находитесь в поражении? В поражении, и вы, видимо, не Божья воля, видимо, не судьба, не повезло. Да. Хотели как лучше, получилось как всегда. Все знаете, заметьте, да? Про это. Почему? По одной простой причине. Вы верите, что Бог вас нашел? Он вас поставил в положение победы. Аминь. И в послании к евреям написано, они победили дьявола. Чем? Кровью Агнца и словом своего свидетельства. И что-то это как-то тихо. Про кровь Агнца и про слово свидетельства громче. А насчет своей души как-то так вот. Да, у нас есть душа, дорогие братья и сестры. Душа у нас вообще это такой момент, который написано, она участвует в противлении духу. Наш Бог есть дух, дорогие братья и сестры. Наш Бог есть дух. И душа находится в противлении. Как только мы начнем побеждать свою душу, не жалеть ее. Понятно, что вы не должны ее убить насмерть. Прямо. Иначе как жить-то будем без мозгов-то? Все. Вообще, и ум Христов надо где-то, чтоб приютился там.
прижился и начал плодоносить в нашей жизни. Каким образом? Очень просто. Аллилуйя. Давид что говорил? Душа моя, славь Господа. Хорошо славить Господа, когда все у нас хорошо. Детки здоровы, в финансах мы не нуждаемся, денег куры не клюют. Нет денег, что им клевать-то? Ясное дело. Вот. Не клюют они, не любят они деньги. Аллилуйя. Слава Господу. Это жизнь, вы понимаете? Бог нас нашел здесь, поместил в это время, в эту жизнь. Для чего? Для того, чтобы мы, как написано, были учениками Иисуса Христа. И в этой главе еще говорится о чем? Вообще там, я не хотел, ладно, скажу, о радости, да? Вот. Перед радостью какой стих идет? О чем? Кто может сказать? Потрудитесь, откройте Библии, электронные откройтесь. Что там написано перед радостью? Не, я не об... Ясное дело, всегда радоваться-то. Что, хорошо? Я вам сейчас прочитаю. Брата уже не буду, у него орден есть, хватит. А то вас гордится. «Как возлюбил меня Отец» в 9 стихе, «и я возлюбил вас, прибудьте в любви моей». В 10 стихе, «Если заповеди мои соблюдете, прибудете в любви моей». Условие пребывания в Иисусе Христе. «Если заповеди мои соблюдете». Ни много, ни мало, что бы вы мне ни говорили, про что бы вы мне ни рассказывали, я говорю четко, ясно. Братья и сестры, если вы не соблюдаете заповеди Иисуса Христа, но точно не будете в нем пребывать. Да. Аллилуйя. Да. Все просто. И далее. «Как и я соблюл заповеди Отца моего и пребываю в его любви. Сие сказал вам, да радость моя в вас пребудет, и радость ваша будет совершенна». Иисус по какой причине радостью делится с нами? «Как и я соблюл заповеди Отца моего». Аллилуйя. Для нас это с вами обязательно. Вопрос взаимоотношений. Есть еще одна притча в Библии о блудном сыне. Все читали? Но ведь это же притча о любви отца. Братья, это не о блудном сыне. Вот. То, что делал блудный сын, мы все с вами знаем, не в неведении находимся, видели, слышали. Хорошо, если кто в этом деле не участвовал, в его там делах. Аллилуйя. Но, к сожалению, мы многие через это прошли. В разных вариациях и в разных вещах. Как те веточки, которые лежали в грязи, в земле, и Бог нас поднял и начал нас очищать. Помыл, подвязал, посмотрел. Так, эти могут плодоносить. Аллилуйя. Надо за ними поухаживать, надо их очистить, надо их поднять, чтобы они не были в грязи. Аллилуйя. Вопрос взаимоотношений. Сколько можно еще проповедовать? Да что, это самое? Аллилуйя. Хорошо. Примерно до без 10. Я понял, без 10 6. Да. Там мне 5 часов доехать, и все и все счастливы. Аллилуйя. Слава Господу. Хорошо быть в Доме Божьем, дорогие братья и сестры. Не знаю, как вам. А мне хорошо, мне всегда нравится быть в гостях у вас. Приезжайте к нам в гости, всех приглашаю. Вам тоже понравится. Аллилуйя. Это наша сущность. Тогда, когда Бог очистил нас Словом, каким Словом? В том, что Иисус наш Господь и Спаситель, Он пролил свою кровь, и мы признаем, и мы верим в это. Начался процесс очищения. Чем больше мы с Господом, чем у нас больше пятно контакта с Ним, дорогие братья и сестры, больше сока приходит. Аллилуйя. Вы получаете больше слова от Него. Вы можете переварить это слово
и принять это слово, и согласиться с этим словом, вы становитесь толще, как ветка, и больше плода можете нести на себе. Аллилуйя. Да без 10, да? Ай, маловато. Ну ладно. До совершенной радости. Хорошо. Ну вот и смотрите. Причина совершенной радости – радостно хотите жить? Прибудьте в Иисусе и соблюдайте все, что Он вам сказал. Все просто. Вы знаете, говорят, что ой, я когда первый раз читал Библию, супруга уезжала в отпуск, она уже была верующая, а я только сочувствующий. Она говорит, слушай, ну ты Библию прочитаешь? Я говорю, ну я же мужчина, все, слово дал. Дочитал до родословий Ветхий Завет. И потом уже понял, что где-то я запутался, откуда ноги растут, кто кого там родил, причем там мужчины, как бы, это вообще меня смущает. Вот. Думаю, нет, книга очень мутная, непонятная, тут к чему призывает, даже не знаю. Вот. Да, да, вот. В том числе, как говорится. Поэтому, ну что, отложил ее до лучших времен. Но когда Бог прикасается к нашим сердцам, чем? Слово Божье приходит. Вы слышите это слово, и это слово всегда имеет определенное действие. Пророк Исаия что нам сказал? Что Слово Божье, оно приходит сюда и делает землю способную рождать и произвращать. И оно не бывает тщетным. Оно идет и исполняется то, для чего оно послано. Я во что верю? Как написано в 16 стихе. Что Бог вас призвал, и Он никогда, еще раз повторяю, не думал, что вы будете в поражении, дорогие братья и сестры. Хочется сказать, зарубите себе это на носу. Зарубаете? Молодец, сестра. Все. Ситуации в нашей жизни могут быть различные. Могут быть прямо дьявол меня искушает, нападает, все испортил и так далее и тому подобное. Вы знаете же, что дьявол – это не соперник Богу. Это не противник Богу. Тем паче Божьим детям. Про вас написано, что «а вам Бог что дал? Быть власть детьми, ну хорошо, чадами Божьими, будем дословно. Чадами Божьими, вы дети Божьи. Бог не планировал в вашей жизни в поражении. Бог не наказывает болезнями. Бог не посылает испытаний, вернее, не то, что посылает, Он не допускает испытаний. Вот. Это не Его сущность. Мы с вами первый стих читаем, «Отец мой виноградарь». Во втором написано, «отсекается ветвь». Когда мы размышляли и спрашивали Господа, мы должны понимать, о чем речь идет. Вот. Вообще вопрос все очень просто. Я спрошу вас, дорогие братья и сестры. Приеду 3 января. До 3 января, пожалуйста, все напишите, какой ваш Бог Отец. Все его качества. Пастору Константину сдадите, он проверит, выставит оценки. Аллилуйя. Не шучу. К чему я речь веду? Шучу, конечно, немножко. Вы как представляете своего Бога Отца? Есть здесь какой-нибудь родитель, дети у всех есть, у кого есть, помашите мне рукой. Вот. А кто бы хотел, чтобы были дети? Мы помолимся, и Бог благословит. Аллилуйя. Вы бы своего сына за то, что он у вас, 1000 рублей украл, руку отрубили бы? Палец. Вот сестры добрые. Добрые сестры, что сказать? Пальцев много, да, можно рубить, и все. Мы, как родители, мы с вами понимаем, что вопрос отсечения, отделения, от общения, все прочее, выбросить, это не характеристика нашего Бога Отца. Что про Него написано? Вы знаете, какой ваш Отец? Подумайте над этим, братья и сестры. Поразмышляйте.
Многие люди говорят, ваш Бог злой. Мы там читали, эти евреи воевали всю жизнь. А сейчас вон они там сектор газа сравнялись с землей и все остальное прочее. Ну, вопрос-то не к нам. Мы знаем нашего Бога Отца. Про Него написано, Бог есть любовь. Все. Он отдал своего Сына Единородного. Я своего Сына, если бы так вопрос встал, я бы сказал, давайте найдем более достойного. У Даши вот, наверное, достойней сыновья. Есть еще достойный. И таким образом, а Бог, вот наш Бог, вот Он такой. Его такое отношение к нам. Он отдал своего Сына за наши грехи. Аллилуйя. Почему мы стали размышлять с пастором Светланой над этим местом, и все, Бог его показал. Вот. И мы стали размышлять. Слово «отсечение». О чем речь идет? О чем речь идет? По лесу, когда ходим, много сухих веток валяется на земле. Заметили? Вот. Как только христианин пытается отделиться, и пятно контакта у него уменьшается с Иисусом, Слово Божие говорит, что Бог ненавидит грех. Вот это наш Отец такой. Он грех ненавидит. И каждый грех нас, он нас от Бога отдаляет. Пятно все меньше, сока меньше, слова меньше. Хуже слышите, со слухом проблемы у вас начинаются. Про глаза я вообще молчу. Куриная слепота нападает. Аллилуйя. Что происходит? Ветвь начинает подсыхать, и есть конец этому. Она отламывается. И Писание нам говорит, что такие ветви собираются, и они ни на что не годны, как только их в костер. Для евреев это было понятно. Древесина винограда, она вообще ни для чего не пригодна. Она очень мягкая, с нее ничего делать нельзя. Вот. Но мы с вами должны понимать, о чем нам Бог говорит. Все ветви, которые сейчас горят в костре, они имели возможности. У всех у нас одинаковые возможности, дорогие братья и сестры. Однажды мы беседовали с реабилитантами, которые были в центре реабилитации, бывшие зависимые, наркоманы, алкоголики. И они все там кричали за равные права, за свободу совести и так далее и тому подобное. За личное пространство, за то, что им надо телефоны выдать и все остальное прочее. Вот. И мотивировка была одна простая. Бог нас любит. Они говорили, пастор, Бог вас любит так же, как нас. Мы точно так же. Я сказал, я даже в этом не сомневаюсь, что Он вас больше любит, чем меня. Есть одно отличие. Если по любви, да, мы все на одном расстоянии находимся от Бога. Знаете, как Бог в центре, а мы вот так, все 6 миллиардов или 8 сейчас, на одном расстоянии. Но, говорю, есть одно отличие. У нас ответственность разная. С вас будут спрашивать за ваши дела, а с меня за мои дела и тому, чему я вас учил. У нас разная просто ответственность. Да, мы в одном положении перед Богом. Мы дети Божьи. Народ, взятый в удел, написано. Некогда не народ, а ныне народ Божий. С чем вас я поздравляю, дорогие братья и сестры. Секрет вам еще открою. В Библии прочитал. Ваши имена записаны в книге жизни на небесах. Все знаете? Тогда живите так, как написано. Вы дети Божьи. Вы приходите. Куда приходите? Вы приносите с собой Иисуса. Он живет в вашем сердце. Вы не один. Когда я был молодым христианином, или христианином каким, давно было, лет 30 назад, наверное, там в те древние годы, был сочувствующим человеком. Вот. И я думал, плотским своим умом, необновленным, что если я за угол церкви зайду и покурю там, Бог меня не увидит. Аллилуйя. Правда глупость? Вот. Но все меняется. И я понимаю, что если Христос живет в моем сердце,
И он говорит, сухие ветки, ни на что не годные, они собираются и бросаются в огонь. И они сгорают. Наша с вами ответственность – иметь большое пятно контакта, дорогие братья и сестры. Наша с вами ответственность – содержать эти плоды. Библия однозначно говорит о плодах. Плод Духа и целый перечень. Читали в послании к Галатам? Не забывайте об этом. Это ваши плоды. Плоды Духа. Ваш Дух, вы его питаете, вы его подкрепляете. Чтобы вам не стать сухой веткой. Когда ветры начинают дуть, в лесу же никто не ходит, не обламывает эти сухие ветки. Они сами отваливаются. А потом их куда? В костер. Нет другого пути. Применения им другого нет. Аллилуйя. Мы размышляем, но у нас пока нет твердой уверенности, братья. Вот. Я знаю, что когда христианин согрешает, он может вернуться назад к Иисусу и покаяться. И Бог прощает нас. Почему? Потому что кровь Христа, она была пролита. Она действует и сейчас в жизни каждого человека. Кровь Христа была пролита. Его тело было изранено. Для нас есть исцеление в его ранах. Он говорит нам, ранами Иисуса вы исцелены. Аллилуйя. Слава нашему Господу. Есть плоды Духа. Посчитайте, сколько у вас плодов. Долготерпения. Аллилуйя. Любви. Аллилуйя. Все вообще сестра-героиня тогда. Я искренне за нее рад. И дай Бог, чтобы я когда-то вот этого достиг, чтобы мог сказать, что вот эти все плоды Духа у меня есть. Аллилуйя. Они есть, но периодически как-то я забываю про них. И так раз оно выскакивает, и говорю, Господи, прости, я опять не то, что Тебя не являл, я вообще не по-христиански себя вел. Какой там Иисус? Аллилуйя. И такое бывает. Но спасибо за кровь. Спасибо за жертву, за то, что посредством крови я могу прийти и сказать, Господь, Бог мой Отец, кровь Христа, она позволяет мне прилепиться и пребывать туда, куда Ты поместил меня. И я хочу, чтобы моя связь со Христом, она увеличивалась больше и больше. Моя ответственность, ваша ответственность, дорогие братья и сестры. Вот. Я не верю в молитвы, когда люди просят, Господь, помоги мне изменить мысли, Господь, помоги мне исполнять Твою Божью волю. Это наша с вами ответственность. Он наш Господин. Аллилуйя. И здесь используется еще одно слово, последнее, что хочу сказать, чтобы вы понимали. Плоды есть духовные, и плоды есть душевные. То, что становится видно у нас, дорогие братья и сестры. И здесь написано еще об одном моменте таком, который всегда как бы есть в моем сердце. Насколько близко мы можем приблизиться к Иисусу? Правильно? Он внутри, ближе быть не может. Аллилуйя. Ближе быть не может. У нас завет с Ним. Завет на Его крови. Он всегда, тогда, когда мы забываем про Него, аллилуйя, Он-то не забывает. Он не оставляет нас. Он всегда с нами. Где бы мы ни были, куда бы мы ни шли. Аллилуйя. Все ветви, которые сгорели, они имели такие же возможности, какие имеете вы, дорогие братья и сестры. И все эти возможности, они сгорели в этом огне, с этими сухими ветками. Поразмышляйте над этим. Что Бог вам дал? Что вы имеете? Что Он говорит? Делайте. Иисус говорит, любите друг друга, и поэтому узнают, что вы мои ученики. Нет никаких
иногда любите. По понедельникам, средам и пятницам. Нет, он говорит, что любите и все, постоянно. У нас нет с вами оправданий и сказать, что мы молились, просились Богу. Наша ответственность, дорогие братья и сестры. Наша с вами ответственность. Аллилуйя, спасибо, Господь. Аллилуйя. Аллилуйя. И то, о чем сегодня нам говорил Захар, это вообще плод, я считаю, должен быть у всех. Насчет любви, долготерпения, там есть варианты. А этот плод спасения человеческих душ, дорогие мои, это второе наше естество. Почему? Потому что, когда я размышляю о своем Боге Отце, который и ваш Отец, я понимаю, что это Его естество. Он у нас такой. Он у нас именно такой. Человеческие души для Него очень важны. Аллилуйя! Слава Господу! Аллилуйя! Будьте плодоносными, дорогие братья и сестры. Ваша ответственность. Аллилуйя! Бог вообще дает вам все соки. Прилепитесь настолько и пребывайте, чтобы этот сок, он аж тек во все стороны, распространялся. Делитесь им. Аллилуйя! Той жизнью, которая у вас есть. Аллилуйя! В той ситуации, в которой вы сейчас находитесь, Иакова 1 глава. Бог никого не искушает, но каждый искушается собственной похотью. Похоть же зачавшая рождает что? Грех. Все просто. Аллилуйя. Чем больше вы живете с Богом, чем у вас ближе контакт, будьте здоровы. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава нашему Господу. Мы можем говорить это с верой, что ранами Иисуса мы исцелились. Аминь. Слава Господу. Аллилуйя. Аллилуйя. Спасибо Тебе, Господь. Давайте мы встанем и помолимся. Отец, мы благодарим Тебя за слово истины, за то, что это слово, которое Ты посылаешь, это свет для нашей стези и светильник для нашей ноги, Господь. И мы благодарим Тебя за жизнь, которая есть в Твоем Слове, за то, что эта жизнь, Господь, Христа, она растворяется в наших сердцах, в том уме Христовом, который Ты нам дал, и мы можем являть Тебя этому погибающему миру. Мы благодарим Тебя и славим Тебя. Ты благой Бог, и Ты любящий Бог. Благослови моих братьев, благослови моих сестер, и яви к ним свою милость, Отец мой, чтобы они всегда смотрели на Христа распятого и Христа воскресшего. Благодарю Тебя и славлю. Во имя Иисуса. Аминь. Будьте все благословенны.